такое у нас утро, 20 ноября. Камера, правда, не передает настолько, но прям падает снег. Летят хлопья. Вот здесь получше видно. И так красиво. Такое сразу настроение уже рождественское, новогоднее. Хоть это и с дождем вперемешку, но классно. Всем привет! Я снова в машине, еду домой. Сегодня хотим с доченькой что-нибудь попечь после обеда. Посмотрим. Что точно еще не знаю. Что-нибудь придумаем. Вот у меня какая-то камера так странно расположена, сильно низко. Надо что-то придумать. Как-то куда-нибудь ее перевесить на другое место. У нас холодно сегодня, 2 градуса. Временами снег идет, прям такие огромные хлопья падают, но сразу тает, когда касаются земли. Лежать не остаются. Хотя на выходных, в воскресенье, по-моему, опять обещают то ли 16, то ли даже 18 градусов. В общем, непонятно. Вот, а так все по-старому. Софийка сегодня ходили в театр со школой. Я об этом говорила, что ходили они пешком. Вот посмотрю, что она расскажет. Намокли, замерзли, наверное. Мне самой интересно. Но она не хотела пропускать. Очень ей хотелось со всем классом, с девчонками, своими подружками пойти в этот театр. Поэтому сходила. Вот. Нужно еще заехать кое-что закупить. Вроде только были недавно в магазине, но уже опять кое-каких продуктов не хватает. День сурка, в общем. Снова поедем, закупимся. Ну, по-быстренькому так. Так, ну все. Увидимся уже дома. Всем большой привет! Мы с Софийкой на кухне. Уже одели наши фартушки. И хотим сегодня приготовить кребли. Вот, Софийка сейчас будет все смешивать. Да, дочь? Будет мне помогать. Она уже тут помогала мне все продукты готовить. Будем делать тесто. Оставайтесь с нами. Вот, нам понадобится 2 столовые ложки сахара, 2 столовые ложки сметаны, половина столовой ложки соли, половина чайной ложки соды, 450 грамм муки и 500 миллилитров кефира. Софийка уже приготовила здесь свои кухонные прибамбасы. Сейчас будет все смешивать. Тесто мы будем замешивать в термомиксе. Ну все, можешь начинать смешивать, доченька. Сначала кефир можешь весь выливать. Ой. Ничего. Угу. Умничка. Теперь сахар. Молодец. Это что у тебя? Соль? Угу. Ну, давай. Сметанку теперь. Ой. Так уже. Она сама туда запрыгнула, да? Угу. Умничка. И мука. И муку. Сначала не всю, только половинку можешь высыпать. Вот так вот наше тесто сейчас выглядит. Немножко оно должно еще липнуть к рукам. И дадим ему потом полчасика отдохнуть. Пока тесто на кребле у нас отдыхает, я хочу быстро сварить суп из чечевицы. Он варится буквально 20 минут. И совсем немного нужно сюда ингредиентов. Чечевица вот такая у меня, она желтая. 250 грамм, небольшая луковица, 2 зубчика чеснока туда нужно. Такие вот шенькенвюрфель, кубики
бекона, наверное, по-русски. Подсолнечное масло, немножко чили. И нужна морковь, она у меня вот такая вот замороженная, уже натертая. Вот, а так, соль, перец, вот куркума нужна будет. Все. Приступаю к делу. Куркуму нужно замочить в воде буквально на пару минут, пока мы нарежем лук, чеснок и обжарим бекон. Лук я нарезала мелко, чеснок пропустила через пресс. Здесь у меня уже разогревается подсолнечное масло. И начинаю обжаривать бекон. Добавила лук и морковь. Так, вот это все здесь булькает теперь. Вот, залила все водой. Чечевицу промыла. И теперь, когда все закипело, на медленном огне она поварится 20 минут, и суп будет готов. Такой вариант. Очень быстро, если прискакал после работы и нужно что-то приготовить. Тут мама уже тесто жмякает. Да, тесто наше уже готово. Оно отдохнуло и теперь не липнет почти к рукам. Сейчас мы его уже будем раскатывать, формировать наши кребельки. Угу. Суп уже почти доварился. Кстати, вот такая у меня скалка. Вот. Она из мрамора. Когда-то заменила я свою деревянную вот на эту. Она такая классная, тяжеленькая, увесистая. Очень хорошо раскатывает. И тут супик. Покупала я ее в магазине TK Maxx, но видела подобные на сайте H&M Home. Вот. Если кому интересно, можете там посмотреть. Стоит она что-то в районе 20-30 евро. Я, по-моему, за 17 покупала. Мне кажется, в H&M она стоила 29. Точно не скажу уже. Так, супик наш доварился. Очень густой такой он получается. Вот такой. Все, снимаю его с плиты и начинаем жарить кребли. В общем, тесто раскатали мы вот в такой пласт. Софийка помогала. Сейчас нарежем и сделаем кребельки. Масло здесь разогревается. Масло прям побольше, чтобы они в нем плавали. Так вот порезали на такие прямоугольники с дырочкой посередине и вывернули один уже вот так через серединку. Сейчас сделаем так со всеми. И будем их жарить. Софийка тут раскатывает еще свой личный кусочек теста. Она хотела. И тут еще один у нее. Хотела сделать что-то свое. Все. Забрасываем наши крепли в кипящее масло. Я их делаю не сильно большие, чтобы удобно было кушать. Первая партия уже готова. Здесь вот вторая партия уже жарится. Софийка уже снимает пробу. Ну как тебе? Что скажешь? Это, очень вкусно. Ага. И приятно для зубов. Для зубов. И очень вкусно. Ну, хорошо. Вот и все. Кребли готовы. Такая вот чашка у нас получилась. Это при том, что уже дети потаскали их. Здесь стоит масло, остывает. Кухню уже убрали. Все чистенько. Масло остынет. Потом еще помою плиту. Так, вот я первый раз разжигаю сама камин. Этим у нас всегда муж занимается. А тут я взялась. Он мне, правда, все приготовил. Уже положил все, что надо. Дрова. Вот. Ну, посмотрим сейчас, не потухнет ли. Все, мы с Софийкой сейчас будем греться у камина, пить чай и просто отдыхать. Завтра опять рабочий день, школа и все остальное. Так что будем заканчивать это видео. Всем всего хорошего и до новых встреч!